Точная вилка. Муха по полю пошла, муха денежку нашла. Пошла муха на базар и купила самовар. Приходите, тараканы, я вас чаем угощу. Тараканы, прибегая, все стаканы выпивать. Кашки по 3 чашки с молоком и кипятком. Нынче муха цихотуха именинница. Приходила к мухе бабушка пчела. Мухи-цикатухи меда принесла. Бабочка красавица, кушайте варенье. И вам не нравится наше угощение? Вдруг какой-то старичок-паучок нашу муху в уголок поволок, хочет бедную убить, цикатуху погубить.